Мы в Житомире. Такая вот тут красота имеется. Да. <свес> Хакнула <свес> <новую> систему. Власне, <свес> на этом месте был монастырь. За Житомир. Ну, это знаменитый музей космонавтики. Пройдемте, пожалуйста, в телепорт. Всем привет! День начался с Бердичева. Всем добрый день! Мы в Бердичеве и это 20-й день вышиванного шляху. Сейчас мы двигаемся в сторону вокзала, откуда сядем на маршрутку и отправимся в Житомир. Все билетики мы купили. До Житомира стоит 25 гривен проезд. Вот на вот этой желтенькой маршрутке. Пешечком прошлись до вокзала. Выбрали неправильную маршрутку из двух вариантов. И очень долго ехали. Долго, жарко, нудно. Поэтому в Житомир. к Житомиру мы приехали уже, наверное, часом к 12 дня. И даже не доезжая до самого города, вышли, чтобы посмотреть первые достопримечательности Житомира. Это граффити в какой-то такой промзоне, где проходил какой-то там арт-фестиваль. Раньше там была фабрика музыкальных инструментов. Пару лет назад там проходил арт-фестиваль, и художники оставили разные рисунки. Очень прикольно на стене. Да, много красивых граффити. Ну вот мы в Житомире. Добирались сюда немного дольше и сложнее, чем ожидали. Приехали на час позже. Маршруточка была, конечно, не очень. Затем какой -нибудь? там мост типа как в сан-франциско ну вот вот так вот выглядят окраины житомира это мост через речку тетерев вот такая речка мостов здесь много я так понял и там еще есть какой-то даже водопад дамба на окраине житомира возле моста где мы вышли есть такая промзона где проходило что-то вроде арт-фестиваля и осталось на стенах зданий много интересной граффити ты можно на вашу территорию он там скики <свят> <свят> вот такая вот тут красота имеется кстати, забегая наперед, Житомир открылся для нас в новой ипостаси, такого, знаете, столицы граффити. Очень много муралов, граффити, причем довольно достойных, не просто какая-то мазня, знаете, на стенах. Да, я очень люблю муралы и очень скучаю за малазийскими муралами, поэтому Житомир мне прям стал почти родным сразу с виду муралов. Здесь можно сделать классные квесты по всем этим муралам, и даже есть своя у них житомирская азбука на стенах. Опа, вы только посмотрите. Шевченко. Неожиданно. И тут скверик такой делают. Плиточку положили, отшлифовали все. Красиво. Дим украинской культуры. А это огромная кукла-мотанка. Мотанка-гигант. Встретила наш локальный координатор Аня, отвезла нас к себе домой, где мы оставили свои рюкзачки и уже отправились спокойненько гулять по центру. У всех есть эти карточки. У поэтому... ну, тебя нет? У ну, меня поэтому ездим немножко дальше. Как? Загружайтесь. А для чего лифты на карточках? Чтобы не ездили, там дитки не катались. Вот сюда и вставляешь. Да, сюда и вставляешь, тут загорается зеленый вогник и тогда можно ехать. Вот ты открываешь двери зажимаешь кнопку виклику ліфта, з якого на який поверх тобі треба, і чекаєш, поки ліфт. Лайфхак. Це лайфхак. Все <laughs> <по цему. laughs> Хакнула систему. Uh -huh. А это, если они працюют ваги в лифте? Если uh -huh. обрацюють ваги, то мы как-то просто уперались ногами, руками о а стенки, чтобы не было уже одного uh -huh. лифтовой что в середине главной мэрии. А Тоже так обманывали лифты. Аж Томер это уже не те предыдущие маленькие города. Здесь пешком так легко и быстро не дойдешь, поэтому мы узнали, что здесь есть трамваи. Раньше было три линии, сейчас осталась одна, но она действует. И как нам говорят, что это был один из первых городов, где по в Украине. А еще в Житомире есть трамвай. Узкоколейный, всего один маршрут, но есть. Чтобы вы понимали, в Житомире производится мороженое руть, поэтому оно здесь на каждом углу. Вот так вот было, вот так вот стало. Угадайте, кто здесь раньше стоял? Правильно, Владимир Ильич. А в этом здании с одной стороны ЗАГС, а с другой стороны суд, где можно развестись. И первый наш пункт была Замковая гора. У них тоже есть замковая гора, и тоже в мире был замок. К сожалению, сейчас замка никакого нет. Есть только на этом месте камень, который рассказывает об истории города. Совсем чуть, правда, рассказывает, о том что город еще 884 годов, без всяких тысячи там, так что городу уже больше, чем тысяча лет.

Орден, який папа римський дуже активно підтримував, і вони насаджували Питалецьку віру в інші міста. Приїхали вони в Житомир, і з такою легкої руки Бапа Римського отримали ділянку землі, де вони були абсолютно вільними. Фактично, це було місто у місто. Юридика це місце, яке юридично не підпорядковується місту. В чому тут виникає проблема? Проблема економічна. Вони не платять податки в місто, але в у них є. Вони виробляють хліб, виробляють різні продукти, і через те, що вони не платять місто податків, їхні продукти більш конкурентно Через це місто їх не взлюбило. І власне через це вже коли. Коли після поділу Польщі Житомир відійшов до Російської імперії. Це ще не означає, що всі житомиряни стали одразу православними. Вони були католиками, так і лишились, але вони попросили царя, точніше тоді імператрицю, щоб юридику скасували. І він скасував юридику. І юридика стала частиною міста. Власне, на цьому місці був монастир. Цей монастир залишався монастирем у часи царя. Ці будівлі ми завдячуємо тим, що це обласний центр. на Брайтон Бич хорошая погода, в Житомире опять идут дожди. Есть и дом, похожий как в Одессе, знаете, с одной стеной, но на самом деле там... Дом в виде сердечка. С одной да. стороны можно увидеть дом стену, а зайти с другой стороны и уже видно, что он в форме сердечка сделан. Сразу кажут бордель. А вы такие почти на зипсовании кажется, что экономия и все правильно, все это наказывает. Так на зипсоване, ну я думаю. продал бордель. Но я богат на самом Да, Кажут, что это был бордель, кажут, что это какие то закоханные... Багатий чувак аристократ подарував для своєї коханої, щоб вона виходила там на балкон і він їй співав але це все брехня. Насправді, да, це для економії було зроблено, побудовано таку парму. Це колись була пожежна частина. як ви знаєте, був лікарем, і його друг ще один лікар, жив якраз в Житомирі. Це тоді ще не бажали Житомиром, жив на Бугуні. Зараз це район Житомира, а раніше це було прямо село. І він там жив, і Булгаков на нього часто приїздив. І тому є насправді в романах самого Бугакова дуже багато людей, прототипу моїх яких виставали як реальні Житомиряни. Був теж такий в Житомирі і Леріон. І він у нас отримав воплощення в романі Бугакова «Дні турбіних» Варіосіків Житомира. І це власне йому і пам'ятник Варіосиків Житомира, який їздить у Київ, каже, здрасте. Если мне у вас нравится, я буду вам жить. Кажут, что если патенты его конверт сбудутся обожания, желания, но мало кто в это видит, потому что конверты конверт наверное, не связан. Маркетинг да? по-житомирски. Церковная лавка, оружие и секс-шоп. Все в соседних дверях. И если бы не дождь, мы бы, конечно, посмотрели намного больше, поэтому перебегали от одного навеса к другому, прячась от дождя. Да, Но... погодка снова начала да. нас подкачивать. По пути, собирая все эти настенные рисунки, муралы. И вот так перебегали мы по центру, осматривались по сторонам, нам рассказывали истории и легенды Житомира, которых оказалось достаточно много. И, как сами жители говорят, несмотря на то, что город с тысячелетней историей, то, чего можно посмотреть, здесь уж не так уж много, это чего можно пощупать. Ну, так мы добрались до пешеходной улицы. есть в центре Житомира пешеходная улица – Михайловская. Много, кстати, там тротуаров у них ремонтируется, то есть наводится такой марафетик в городе. Там есть заведение вареничное, где мы покушали местные вареники Житомирские. За За, За Житомир. И пошли дальше гулять. Оказывается, Житомир это центр граффити Украины. Здесь очень много граффити, муралов. Есть на что посмотреть. Вот пример того, как можно сделать свой город интересным, независимо от того, есть ли в них исторические достопримечательности или нет. Ой-ой-ой, Оце зацензурили, так? А що, там було щось візь, непристойне? Та ну в великому рахунку ні, там не було нічого такого, що геть відкритого. Тобто, я ж кажу, типу бабу бабуся якась розповідала, ага. то просто хлопка набачила хлопчик взяв палку і в картинку, типу. І типу це для неї її обурела, то стало для неї такою останньою краплею, вона прийшла і все замалювала. Це звичайно вандалізм, за її боку я вважаю, yeah. mm -hmm. Тому що ну, не вона його малювала, щоб його замальовувати. Житомир это просто космос, как нам сказали Поэтому все ассоциируется в Житомире с космосом С космонавтикой, и конечно же обойти Музей космонавтики было невозможно Но на самом деле всем известный Космоконструктор Сергей Королев Родился в Житомире, поэтому это его родина Но это знаменитый музей космонавтики Имени Сергея Королева Который родился в Житомире Был известным украинским Ракетостроителем Ну и он был парший, с него начинается Всесвятая космонавтика, весь свет святый. Свят, свят, день открытия Космічної ери це четверта жовтня. Ось такий супутник, запуск такого супутника. Південне Ніпропетровськ, після розвалу радянського союзу, Ніпопетровський виготовляв тільки для ракети не бойові, а ракети для запуску супутників. Це військова ракета Р 7 а грошей не було для окремої ракети до супутника. Ну потім так вирішив корольов шокувати американців і замість бомби після випробування бомби він поставив туди перший супутник і таким чином назвав ракету супутник, таким чином шокував американців. Так великими вітерами і в газетах було американських. Там все це, це розкладаються антени для компактності всередині. В космосі починає розкладатися антени, і він починає працювати там же, в космосі як космічна машина. Він має свої 26 мікродвигунів, які вони там працюють у космосі глубоко вакуум, і щоб наблизитися і з'єднатися з великим космічним домом, як таксі, космічне таксі. Яка посадка, в вічі він був більш такий апарат. Тут була камера. Камера першого світі рокувала місяць поверхню місяця. Ну потрібно було його гальмувати. Тут було паливо, двигун. Коли залишалося до поверхні місяця де 70 кілометрів, його вмикали і він поступово гальмував. Наш двигун просто Двигуни корекції, а тут Камера, ось такі думали, зробили супер м'яку посадку до цієї камери. Вона була всередині м'яча. Спочатку вся частина сідала, м'яч скакав, скакав по місяці, по поверхні. Коли зупинився, оболонька здулася, відкрилися автоматично антени, пройшли першу фотографію Радіофізичні такі білої частички. Там і залишилися на місяці, вивчала місяць, ходила по місяцю. Рекорд 42 кілометри. пройшов. Такий лунафу, називався Лунахо, чотири антени. Средняя аппаратура, Харківська аппаратура Хартрон обрабатывала информацию, висилала радіофізичну информацию за детей от Сим-Антена. Идеально ушло. Ну и на природу. поставили, да? Вот это диспромах. Проведира Пая. Жива. Пройдемте, пожалуйста, в телепорт. Кто выключил телепорт? О. Идите? Все, поломал. Шарувань кварцового скла, бачите, вони можуть бачити, е, як горить обшивка, тобто вона отримує кілька тисяч плюс. Але костюм він майже не змінився. Виявилося, що всі радянські вони найкращі. Наш Каденюк сам розповідає перший космонавт незалежної України, який літав на американському Space Shuttle Columbia. Американський дуже такий гарний, краще ніж цей, але дуже вдовго обігати. Можна не встигнути. Аварійно-рятувальний. Американський буде аварійно рятувальний Якщо буде пожежа, на нерятувальний рятувальний буде. Очень дорогий был в супутник. Ось Пивден на Днепропетровск брал участие в створении такого супутника. Музей очень понравился. Я даже скажу, что это был лучший музей на нашем маршруте, потому что мне очень близка и интересна тема космонавтики и вот все такое. Поэтому я с интересом слушал нашего экскурсовода и экспонаты разглядывал. Мне было тоже интересно, потому что там не было никаких заумных дат, фактов. Можно все посмотреть, пощупать. Можно посмотреть модели разных спутников. И не только модели. По-моему, там было два экспоната в полную величину и оригиналы. И да. но всегда интересно посмотреть, что видят люди за пределами Земли, то, чего нам пока не видеть. Музей космонавтики в Житомире мне очень понравился, я даже больше скажу. Это был самый интересный музей лично для меня на протяжении всего вышиванного шляху. Просто потому, что мне эта тематика близка и интересна. В Житомире я словил первого своего покемона. Ми на нього дивимося і бачимо бронзового Пушкіна. Але житомиряни, які знають історію, на нього дивляться, і бачать набагато більше. Особисто для мене це пам'ятник, який символізує те громадянське суспільство, яке у нас було 100 років назад, і до якого ми тільки зараз повертаємося. Він взяв гроші за матеріал, але не взяв гроші за роботу і за проект. Замовили сам пам'ятник за бронзу гроші взяли за проект за роботу не взяли. В результаті пам'ятник вийшов 6 тисяч рубль, коштував всього 600. Після цього ми відправилися у них вбивший парк Гагаріна. Там є самольот, на кого літав, Жуков і так. Жукова. Він на ньому літав, є навіть книжка, де там хтось описує свої спогади, і там цьому літаку присвячена ціла глава. Про те, як він в яких суперекстремальних умовах майже в вісім таких типу був строліса, танки йому прорубували, коротше кажучи, ліс, з були йому з літом полосили. Він ти разом з жутком злітав. Летав помазали ці вот мазають, Ага. подвесной мост, на котором да. мы тоже попрыгали. Опять-таки, поговаривают, что это один из самых высоких подвесных мостов в Украине. Даже самый высокий подвесной мост. Мы не стали проверять. Мы пытались проверить, но так вопрос остается открытым. Да, с этого моста прыгают, и так просто прыгают, и с веревками прыгают, и там можно роум джампинг найти. так кто это? Какие варианты? Ну, Артемида. Правильно, ну да. Соответственно, Артемида, ее зовут Диана, но Диана это Артемида по римски Артемида это грейская версия, а это римская. Копия, ось в Франции вы уже были? Вы же были в Франции, да? Заходили в Версаль? В Париже? Не Версаль в Версаль не заходили. А я был? но да. да? Ну, ось, не заходил. Ось в Версале есть такая самая скульптурка, только, ну, на И далее мы снова такой сделали круг почета по Житомиру, вернулись на центральную улицу, где был по поводу Дня молодежи концерт, где выступали очень интересные команды, местная житомирская ретро, потом Дакука для меня было открытием, мне очень понравилась музыка. Oh shit! Sure. Вивьен Морг, она еще не слышала Для меня другу. все были открытием, я ни одного из них до этого не слышала. Но концерт был очень-очень прикольный, бесплатный на центральной площади. И мы там до самого конца на нем проводили время. Это был хороший день. Мы достаточно много отдыхали, расслаблялись и при этом изучали Житомир, о котором раньше мы тоже мало чего знали и думали, что в городе особо смотреть нечего. Я знала только про носки. Ну и все, после концерта мы вернулись домой. Не забывайте подписываться на нас в инстаграме. Сидите. YouTube, осталось совсем немного, осталось всего 3 дня. Следите за нами в соцсетях и до новых встреч. Пока. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось, не забудьте поставить лайк и оставить комментарий. Буду рад, если вы поделитесь этим видео со своими друзьями. Также смотрите другие видео на моем канале и, конечно же, подписывайтесь на канал о жизни и путешествиях. До встречи!